Роберто, зима опять пришла, да? Здорово. На улице 19 апреля. Привет! Так вот завалило. Короче, невозможно добраться на работу. Апрель забыл, что он весна. Вчера было тепло, сегодня снегопад. Поваленные деревья. Да. Вот такая вот весна в Днепропетровской области, в Украине. 19.04.2017 года. Апрель месяц. Буквально еще пару дней назад было жарко, все ходили, короче, в летних свитерах. В летних свитерах. Ну, в общем, в ветровках. И буквально после Пасхи за ночь вот так вот завалило. 18 на 19. Зимой, наверное, таких не было. Столько снега, таких сугробов. Везде поваленные, короче, деревья. Пытаюсь добраться на работу. Жесть. Говорил жене, надо покупать сноуборд. Она говорит, а зачем он тебе нужен? Вот сейчас бы в апреле покатался весной. Конечно, красиво. Снега очень много. Бля, невозможно идти. Но все фруктовые деревья, походу, пропадут. В этом году урожай будет не очень. Жесть. Такого еще я никогда не видел.